Здесь вот даже какие-то деревья уже высадили. Или это какая-то лоза, не знаю, что это такое будет. Наверное, чтобы стену прикрыть, будет расти вот такая вот лоза. Что-то подписано. Такой вот. Ребята приехали устанавливать решетки сюда. Вот, а здесь уже вот все тоже так преобразилось. Вот эти люки, которые мы делали. Вот это вот горы. В этой квартире, где джакузи на улице, вот такой вот интересный камин. Какой-то НЛО. Такая вот душевая. Умывальничек интересный. И унитаз. Беда здесь нет, будет стирал.